Всем привет! Вы на канале Перифери. Сегодня у нас история простая. Будем менять. Не менять, а ставить назад вот этого красавца. Все, братан, садись. Застегнуться не забудь. Я тебе помогу. Нормально? Ну ты жирный, братан. Давай как-то это... Выдохнешь, что ли? Чутка. Если так... Огонь. Так, мы с братаном отправляемся в гаражик. И сейчас мы там будем все крутить, подбрасывать вверх, пылить. А вы смотреть. Все, братан, ты как, нормально все? Не тошнит? Хорошо, не укачивает? Да, тут... Я вам не мешаю, нет? Ну вот. Процесс несложный, как я уже сказал. Нужно открутить одну гайку, снять колесо, отвезти его в сервис, забрать его из сервиса и поставить назад. Вот последнюю часть вы сейчас и увидите, как я его ставлю назад. Ну, там, собственно, показывать-то и нечего. Но блогинг он такой. Делаем сенсацию из ничего. Ну, все нормально, братан? Следующие кадры уже из гаража всеми вами любимого периферийного. Ну вот, собственно, мы и в гараже прибыли, так сказать. И вот наш сетапчик. Все, что вам нужно для того, чтобы поставить колесо назад. Вот поднят. Нужно само колесо с помененной резиной. Ну и, конечно, инструменты. А нам понадобится всего лишь вот такой вот ключик с головочкой на 32. И что хотел бы еще добавить. Коробка обязательно должна быть от кофейного аппарата DeLonghi, иначе у вас просто ничего не получится. Так что, извините. Ну что, начнем этот несложный процесс. Звезду-то я в багажнике забыл в машине, а машина уехала. Привези горе-блогеру звезду, пожалуйста. Сейчас машина приедет, привезет мне звезду с резинками. Я поставлю ее сюда. И мы продолжим этот процесс. Звезда приехала. Можем продолжать. Вставляем втулочку. Резиночки. Ставим назад звезду. Вот так. Звезда на месте. Супер параноики должны быть довольны. Смазка везде. Ставим колесо назад. Надеваем. Так, цепулечка надета. Задача у нас теперь поставить суппорт. Пробуем вставить эту хрень. И у нас сразу же эпик фейл. Колодки вон как. Надо разжать их. О! О, да! Фу! Вот так. Можно попробовать потюкать. Почему доска? Да потому что ничего нет под рукой больше. Ёпарный театр. Еще чуть-чуть. Но опять доской. Я отпустить не могу. У меня колесо упадет. О! Здесь все выглядит вот так. Здесь уже просто идет шайба, гайка. Вот, собственно, и все. Весь процесс. Так. Крутим дальше. Дальше больше. Молоток! Берем. Та же дощечечка придет нам на помощь.
Ну вот, суппорт стоит. Вот там вот этот болтичек мы прикрутим назад, который держит тормозной шланг. Что мы имеем? Имеем мы вот что. Чуть-чуть рукой подвинул. И все готово. Одеваем шайбу и накручиваем гайку. Подвигали колесо. Здесь все стоит. Берем 32-ю головочку. Чтоб не получилась вот такая ебань, да, ребята, которые в прошлом обслуживали этот мотоцикл. Ну что это, блядь? Но вы ублюдки. Такой хороший моцик был. Красивенько все. И вот такая вот херня. Но это нормально? Скажите мне, а? Скажите мне, это нормально? Кто так делает? Просто же все. Давным-давно придумано. Берешь, ставишь, раз. И все. И закручиваешь. Не надо здесь ничего царапать. Не надо. Так, прижали, подкрутили. Ошпе. Все. Колесико. Краткий экскурс в то, что мы только что делали в обратном порядке, чтобы снять колесо. Берется, откручивается эта гайка, снимается шайба. Потихонечку выбиваете ось на ту сторону. Вынимаете ось полностью. Снимаете суппорт. Он держался за ось. Место для маневра, чтобы у вас было. Открутите вот тот болт и суппорт. Можете повесить вот здесь на заднюю подножечку. Нормально все с этим будет. Ничего страшного. Ничего там не порвется, не погнется. Все крепкое. Вынимаете колесо из маятника. Везете его в сервис толковым ребятам. Привозите из сервиса. Ставите. Как показывал вам Periphery Rider. На этом мы закончим. Вот теперь у нас такое красивое колесико. Все крутится, вертится и блестит. Ну а мы отключаемся. До новых встреч. Приходите. Вам ведь нравится этот гараж. Кирпичи, песок, грязь. Что-то я хотел сказать. Сраная периферия, мать ее. Как же здесь колбасит-то, а? Гораздо уже родиться в жопе мира. Блин! Как я ненавижу это место! За что? Какая-то мысль была еще. Да, нет, ну почему? Кто-нибудь заберите меня отсюда!